Привет! Это видео актуально для вас именно в тот момент, когда вы его нашли, нажали «Посмотреть». И здесь вы получите все ответы на ваши вопросы касательно отношений мужчины к вам. Его мысли, чувства, его настроение к вам, что он будет делать и какой его следующий шаг, есть ли с ним будущее. Все просмотрим на феи. Это Ленорман феи, и поэтому я делаю на траве, на земле. Я эту практику делаю уже очень давно, годами, и я хочу вам напомнить, что сила Земли здесь активирует ваши отношения, да, потому что есть 4 стихии, из которых вы сделаны, и одна из этих стихий – это стихия Земля. Феи – это земные ангелы. Это такие маленькие лучики света, которые видны нам только нашим духовным зрением, и они, эти феи, открывают нам правду о ваших отношениях. Здесь все карты Ленорман, и вы, прекрасная госпожа, он, ваш прекрасный господин, и этот цветок маг символизирует покой и радость, да, маг – символ покоя и радости. Кстати, символ используется в алхимии, это как энергетическое лекарство. Сейчас я начну раскладывать для вас карты. Это актуально в любое время года, кстати, неважно. Я просто сделаю это, чтобы силу Земли активировать. Феи, они более четко говорят и скорее выходят на связь, когда они чувствуют силу Земли. Это их сила, да, это их сила Земля. Вот, так что здесь так, будем слышать от них, и это как ченнелинг получается. Я беру от феи информацию и передаю вам ее. Итак, первая карта. Его чувства и мысли, и там 2 карты вышли. И он хочет что-то сказать, потому что карта змея – это мужская сексуальность. Я сейчас заберу эти карты, да, чтобы выложить вам именно то, что видно, а потом буду добавлять. Смотрите, это мужская сексуальность, змея. И карта тучи говорит вам о том, что мы его вызываем, мужчину вашего, и спрашиваем: дорогой, расскажи, что за тучи, что ты хочешь от меня скрывать? Ты скрываешь от меня хоть что-нибудь, да? Есть ли какие-то скрытые мотивы твоего поведения? Ну, а змея – это его мужская потенция, его потенциал, его страсть. Также змея – это может быть раздвоенный язык врагов. И он говорит: дорогая моя, между нами есть враги, есть препятствия. Сейчас я спрошу у этих карт, какие препятствия. Вот эта карта ответит на препятствия. Препятствия, скорее всего, люди, которые вхожи в ваш дом, какие-то родные или же друзья. Препятствия. Или же здесь то, что удачи просто нет у него, может, в финансах нет удачи. Смотрите. Но ключ отвечает на препятствие, которое может быть связано с тем, что кто-то посылает негатив. Это карта магическая. Посылает ли кто-то негатив? Да. Змея – это может быть соперница. Лиса – это может быть манипулятор в его и вашей жизни, который посылает в ваши отношения негатив. Так, понятно. Что он еще хочет вам сказать? Я беру еще карту. Он хочет сказать, что он вас очень любит, несмотря ни на что. Он вас обожает, любит. И эти враги, они не могут помешать вашим отношениям никак. Они просто не могут этого сделать. Здесь его образ мы положим, чтобы вам было видно. Он говорит, что никакие враги не могут помешать вашим отношениям. Здесь карта собака говорит, что он вас любит преданно, преданной любовью. И никто не может навредить, никакой маг. Кто-то, может быть, какой-то колдун пробовал что-то помешать вам, поскольку лиса – это манипулятор, колдун. Или подружка, которая манипулирует вами, за счет вас хочет возвыситься. А может быть, он ей тоже нравится, но он выбрал вас, посмотрите. Видите, он выбрал вас. Теперь еще раз посмотрим здесь эти карты. Соперница. Может быть, вы подозреваете его изменили еще в чем-то. Поэтому я сейчас спрошу. Давайте спросим у Ленорман. Именно вот здесь все карты выложены. Все выложены. Давайте возьмем вот эту. Ту карту, которую взял предсказатель, она всегда правдивая. Но враг же он обратку получил. Посмотрите, как на змею идет, да, все. Смотрите, что змея получила. А чего вы переживаете? Не о чем переживать. Понимаете? Змея получила обратку. Это карта крест. Это могут быть наказания, тяжелая судьба, тяжелые отношения. Может ее муж выпивать. Она может не иметь никакого финансового потока. Это перекрытие дорог, крест. Это тяжелый крест, который она несет.
Она несет тяжелый крест бремени, греха, что она делала какой-то приворот на вашего мужчину, она мешала вам жить, она посылала негатив, плохие мысли. Ну, во всех культурах есть вот эти проклятия, да, когда человеку просто в спину говорят проклятие. И очень часто вы встречались с ней, вроде бы она щебетала, но как только вы спиной отвернулись и пошли, она вам в спину посылала проклятие. Это змея, это змеиный раздвоенный язык. Это то, на что она была способна. Но ваш мужчина, смотрите, он вас любит, предан вам полностью. И да, она посылала негатив, она делала какие-то даже страшные вещи, магические вещи, ритуальные, черные вещи, черную магию, потому что крест и туча – это черная магия, которая ею делалась. Но ничего у нее не получилось. Эта змея, она наказана, ей посылает Всевышний обратку. Это не мы с вами делаем, это делают высшие силы, посылают обратку. А потому что высшие силы не позволяют никому как бы распоряжаться нашей судьбой, да. Никто не во власти изменить нашу судьбу. Это страшный грех пытаться человека сбить с его пути и поменять ему судьбу. Она пыталась поменять судьбу, она пыталась отобрать у вас вашего мужчину, она делала какую-то магию, ключ и лиса, это черная магия она делала, черную магию, да, ключ и лиса. Вот. И, конечно, крест и тучи говорит о том, что весь этот негатив по закону Гермеса, по закону Вселенной, подобное притягивает подобное, ее же негатив, потому что подобный негатив только ей, да, никому другому, он ей возвращается. Соперница будет наказана. Девочки, кто был в треугольнике, у кого была жесткая соперница, которая вела с вами очень жесткий бой, это был бой на выживание, очень страшный, и вы пострадали от этого, вы перенесли много испытаний, вы принесли много лжи, предательства, много обидных слов сказано, много грязных дел сделано в вашу сторону. Вам разбили сердце. И каким-то даже образом, я скажу даже эти слова, что растоптали вашу душу, да. Здесь видно по этим картам, растоптали вашу душу. Но все, человек получит назад то, что вам пожелал. Он сполна получит всю свою грязь. То есть вот до точности, до миллиметра. Все, что вам делалось плохое, будет возвращаться врагу. Так что не волнуйтесь об этом. И вы уже заслужили того, что у вас теперь будет счастье. Девочки, это карта плетки. Она еще раз повторяет мне о том, что врагу пойдет обратка. Плетки, она характеризует часто обратку. Если мы идем и спрашиваем у высших сил через карты, что получит враг, он получит... Вот знаете, вот такой бич судьбы, бич проклятия такого, потому что точно такими же словами, как эта женщина, скорее всего, лиса это женщина, змея это женщина, теми же словами проклятия, которые вам посылал ваш враг, те же слова к нему вернутся, и он их полностью, 100% получит все назад, да, такой бич, вернется ему все, как он хлестал вас по лицу, по душе, по сердцу. Точно так же и будет его судьба хлестать назад, и то же самое он получит, что вам давал, а вы очиститесь. Вообще-то плетки, метла на самом деле, карта метла сейчас называется, она разные названия имеет. Это карта очищения от негатива. Поэтому вы не волнуйтесь, вы чиститесь от негатива. У вас убирается все, потому что, прислали вам, вы-то ничего плохого никому не сделали, да, поэтому вы очищаетесь от этого негатива, и у вас все будет хорошо. Давайте спросим, возьмем эту карту, эту. Смотрите, еще карта крысы вышла. Все-таки высшие силы хотят продолжать говорить об этой женщине. Я вообще так не люблю говорить об этих людях, да, они не стоят нашего внимания. Но все равно вышла карта крысы. И я хочу сказать сразу, что еще мне нужно продолжать говорить, хоть я хотела как бы закрыть эту тему и больше не возвращаться, да. Но карта крысы говорит, что завистница, она поставила не только на ваши отношения с человеком, да, любимым вашим, но она также послала негатив на сферу ваших денег, ресурсов. Вот как крысы закрома, они забрались в ваши закрома и там едят, съедают все, что хотят. Поэтому по этой карте крысы она тоже запустила свою удочку на ваши финансы, на ваше финансовое благополучие. А там зависть, сильная зависть на ваши финансы.
И, может быть, у вас сейчас такое чувство, что вы теряете энергию или же вы теряете деньги, вы, можете, чувствуете, да, меньше денег, и вы чувствуете, что кто-то мог сделать, потому что работаете вы точно так же, как и раньше, по какой проблеме у вас меньше денег. Вы всегда спрашиваете себя, почему так вдруг, да. Давайте я спрошу еще. Касательно денег, получится ли у нее этот негатив все-таки вам послать. Понимаете, карта дерева говорит, что в принципе нет. Так, выставляю их в линию, чтобы вы могли всех видеть, да. А карта дерева говорит, что нет. У нее ничего не выйдет. У нее абсолютно ничего не выйдет. Потому что дерево говорит, что, понимаете, вот вы такой человек, конкуренты, завистники, люди, которые, думают, такие глупые, да, думают, что вместо того, чтобы себя развивать, они как бы делают ритуалы, чтобы у вас финансы забрать, да, но это все обратки получают люди, да. Дело все в том, что по карте дерева вы природно очень одаренный человек, очень-очень одаренный. И то, что кто-то там, да, ненавидит вас, потому что вы талантливые, потому что вы делаете хорошую работу, вы, например, платье шьете самое лучшее в вашем городе, прическу делаете так, что по мастеру узнают людей, да, или что угодно, какая бы профессия у вас ни была. Вы такой талантливый человек, что у вас вот нельзя отобрать, как говорят, знания и опыт за плечами не носить. Это ваше, это родное, это инвестиции в себя. Вот то, что вы образованные, у вас сильное знание и в вашей отрасли вы настоящий профессионал. Никто не сможет забрать ваше. Сейчас еще возьму карту, спрошу, что там с этими финансами она надумала. Вот смотрите, она хочет перекрыть вам гору поставить, да, на финансы, хочет перекрыть дорогу на деньги, но у нее не получается, потому что дерево это сильнее, чем гора. Знаете, дерево растет даже на горе, и оно может расщепить гору, разрушить, да, дерево, оно очень сильное. Так что вот ваш природный талант, понимаете, он все равно выстрелит, вы все равно будете богаты. И там то, что человек хочет у вас украсть, это же смешно. Знаете, есть такая сказка о царе Салтане, помните? Там, где эти люди хотели украсть у царевны Лебедь ее искусство, да, и они там пришли на пир. Она, когда пришла на пир, она одной рукой повела, и там из ее рукава там звезды посыпались. Мне аж мороз по коже, так красиво Пушкин это сделал, написал. И с таким тонким чувством, да, символизм там очень высокий. И у царевны Лебедь с одного рукава там такое изобилие пошло, с другого рукава такое счастье, изобилие пошло. А потом пришли эти, которые копировали ее искусство и не имели ни ума, ни фантазии, как говорится, да, вот как ваши враги. Ваши враги не имеют ни ума, ни фантазий. И они там повели одной рукой, там кости посыпались, да, потому что они не умеют, с другой руки тоже что-то там такое грязное посыпалось. Вот это все крысы. Ничего у них не получится. Они ни мужчину вашего не смогут отобрать, не смогут ничего сделать с вашими жизненными силами, только сами себе вредят. Эта карта сад, очень хорошая карта. Она говорит, что у вас будет много заказов, или же у вас будет очень хорошая работа, если вы не на себя работаете. Но я бы сказала, что каждый человек, который ходит на работу грамотно, он в любом случае на себя работает. Это карта сад, это гармония. Это хорошие финансы, это гармония с любимым человеком, это счастье с ним. И никто никогда не сможет вам повредить. Ну-ка еще спросим. Может, еще нужно что-то излечить, что еще есть. Якорь, да? Это значит надежное, верное отношение с вашим мужчиной. Он надежный, он навсегда ваш, и никакая сила его у вас не заберет. Сейчас я сделаю из этих карт, наверное, вам энергооберег, который я уже делаю годами. Вот это моя техника личная. Как, знаете, каждый мастер имеет свою технику. И здесь моя техника энергооберега. Это когда из тех карт, которые вышли, делается привлечение удачи для вашей пары. Но хочу еще раз подчеркнуть, что расклад, во-первых, актуальный в любой момент. Если вы его будете пересматривать там в любое время другое, вы что-то другое услышите, да? Именно актуально в ваш момент. Поэтому это и называется гадание онлайн. Гадание онлайн – это не выбери номер. Это когда вы в свое время смотрите видео. И это уникально, потому что вы в своей квартире, в своем городе, в своей стране, вы уникальны, такой другой нет. И то же время, в которое вы выбрали видео, тоже уникальное.
По этой причине это абсолютно для вас, только для вас. Это как разговор со мной тет-а-тет. Нужно только так расценивать. Это разговор со мной тет-а-тет. Вы пришли ко мне сюда, прилетели на консультацию. Виртуально, кстати, это уже 4-е измерение, на которое наша Земля переходит. Это энергоизмерение. И виртуально это еще выше. Такое состояние людей Земли. Наша Земля была в 3 измерениях. 3-е измерение – это измерение страха. Вот когда наши все предки переживали войны, страхи, потери, когда несправедливо на Земле все, да. А сейчас все приходит 4-е измерение, и это самое сильное измерение, энергоизмерение. Энергия – это самое сильное. Поэтому энерговиртуальные обереги, мои расклады – это очень-очень сильная работа для вас, девочки, понимаете? Все, что вы нарисуете здесь в своем будущем, то это и будете проживать. Многие люди раньше живут как-нибудь, а потом рисуют свои страдания, как бы арт-терапия, да. Но на самом деле нужно не так, по законам эзотерики. Нужно себе это все в уме составить план, да. Такие визуализации в Ленорман — это и есть ваш план, это ваше будущее. Будущее многовариантно. И можно выбирать. Мы выбираем, что мы выбираем с вами. Мы выбираем с вами якорь. Собаку, да, это надежное отношение с ним. Остальные карты нам послужили, они сделали диагностику, они помогли нам все узнать. Мы их отсылаем назад. Как-то якорь у нас ушел. Чего он ушел? Давайте его найдем опять. Знаете, я делаю так, нелегко это делать, потому что в одной руке я держу телефон, а в другой руке я другой руку раскладываю. Но это очень важно, потому что феи очень, очень четко помогают, когда энергия Земли учитывается. Вот это ваш энергооберег. Остальные карты я уберу. Они нам послужили хорошо. А здесь, когда вы будете смотреть на этот энергооберег, привлекается удача. Вы можете заговаривать его на удачу. Вы можете молитву своими словами произносить какую-то, да. Вы можете включить этот энергооберег, что-то делать, и он будет для вас работать. А также квантово будет общаться с вашим мужчиной, и мужчина станет к вам относиться абсолютно по-другому. Нежно, ласково, он будет надежный и постоянный, потому что якорь – это надежный мужчина на всю жизнь, постоянный мужчина. И ничто вас больше никогда не разлучит. А собака – это его верное отношение к вам. Если там были качели у кого-то или что-то неопределенное, вот этот расклад, он привлекает верность его, делает вас и вашего мужчину верными партнерами, надежными на всю жизнь. Так что вот такой здесь прекрасный энергооберег вышел. Девочки, я вас очень сильно люблю всех. Посылаю вам виртуальные обнимашки. Кому-то нужны уроки, если для профессиональной деятельности или для хобби, для удовольствия, для кайфа. У меня на сайте можно заказать массу уроков Ленорман. Более 300 уже есть. И они по отдельным таким темам, 12 курсов, или все вместе можно заказать, если кому нужно. Я для этого говорю, если кому нужно, хочу помочь вам. Уроки мои, я ничего не продаю, это мое произведение искусства, моего искусства предсказательного, моего искусства мага. Поэтому я не продавец, я не купила, не перепродаю, я сама их сделала, да, основываясь на моих знаниях. И я надеюсь, что вы это поняли. Кто там будет меня в чем-то упрекать. Я люблю моих друзей, желаю всем счастья. Пользуйтесь этим энергооберегом. Я его оставлю звучащим после того, как скажу вам пока, до следующей встречи. И мы увидимся с вами довольно скоро. Пока-пока, друзья.